Молодые ветра отметили свое совершеннолетие. Детский оздоровительный центр «Сибирская сказка» 18-й раз встретил юных журналистов со всего Кузбасса. Традиционно на смене работали 5 студий: ТВ, пиар, радио, фото и самая старшая – газета. Главным конкурсом смены неизменно является «Юнкор года». В этом году было принято решение отказаться от отборочного этапа. Каждая делегация сама выбирала своего участника. Наш пресс-клуб представлял Савелий Баширов. Конкурс проходил в 2 этапа. Заочный включал в себя написание эссе и тест по основам журналистики. В очный этап конкурса прошли всего 10 человек. Журналисты показывали себя и свои возможности на сцене, перед зрителями и членами жюри. В итоге осталась 5 лучших, куда вошел и Савелий. Молодые ветра являются хорошей площадкой для работы и развития юных журналистов. В этом им помогают кураторы студий. Смена дает возможность проявить себя и получить награду за свои старания и трудолюбие. Полина Кайзер, Анастасия Пальянова.